Рекомендуется устанавливать двери, изготовленные из стали толщиной 2 мм. Такая дверь изготавливается методом гибки и при этом не имеет боковой сварки, что обеспечивает надежную защиту и прочность и жесткость. Для максимальной теплой и шумоизоляции необходимо утеплять не только полотно, но и дверную коробку. Толщина полотна должна быть не менее 70 миллиметров. В таком случае э, теплая шумоизоляция будет совершенной. Помимо самого полотна двери, для защиты необходимы качественные замки высокого класса защиты. А в качестве основного замка специалисты советуют устанавливать сувальдные механизмы. Сувальдные механизмы они э, позволяют запирать дверь в три стороны. При этом э, механизм расположен в корпусе замка. Как раз-таки то, что гарантирует э, защиту от взломов ну и высокий класс защиты. Чтобы защитить замок от высверливания и выбивания, область замков усиливают броненакладками и бронепластинами. Чтобы украсить свой дом, привнести в него индивидуальность, существует огромный выбор наружных и внутренних отделок. На основе МДФ с использованием многоцветных пленок, с установленными зеркалами и витражными стеклами. Последние являются новинкой этого сезона. Но чтобы быть уверенным в качестве получаемого продукта, обратите внимание на то, что продукт Продукция должна быть сертифицирована по ГОСТу, То есть при этом компания, которая производит вам должна оказывать весь спектр услуг, начиная от выезда замерщика и до отделки внутренних проемов двери уже после окончания монтажа. При этом желательно, чтобы компания предоставляла гарантию не менее двух лет. сейф двери Урал Твердосплав изготавливаются на современном высокоточном финском оборудовании. Оснащаются только итальянскими замками сейфового типа Чиза и Матура. Широкий выбор отделок, весь спектр услуг. На продукцию и работы действует гарантия два года.